Всем привет! Сегодня мы начинаем марафон, наш марафон по лепке. И начинаем его с... начинаем его с падения со стола. Начинаем его с приготовления нашей массы для лепки. Для начала хочу рассказать вам про то, как мы будем это готовить. То есть готовить мы не будем сами, мы будем это сделать с детьми, и будут делать это ваши дети. Это нужно для чего? Первое, для того, чтобы ребенок запоминал рецепт, потом его готовил сам. Понятно, что когда ребенок очень маленький, у нас есть в марафоне детки, которым еще вот-вот исполнился годик, и они еще сидят на детском стульчике. И в данном случае они будут смотреть, как делает мама, и немножечко пересыпать и вовлекаться в процесс. Детки, которые постарше, то есть которым уже исполнилось 2 годика, например, или даже, в принципе, 1,8-1,5, могут пробовать накладывать ложечкой в чашечку. То есть, смотрите, я буду по ходу объяснять, чтобы не терять время, и буду по ходу объяснять, как вовлекать ребенка в этот процесс. Итак, смотрите. Первое, что нам нужно, это приготовить с ребенком массу для лепки. Да? Для того, чтобы ее приготовить, у нас у всех ситуации разные. Кто-то входит в садик, кто-то сидит дома, кто-то у бабушки. Расскажу разные приемы. Первое. Значит, вернее, не первое, просто всякие такие приколюшки, лайфхаки. Например, вы идете из садика. Да? Вам нужно ребенка забрать из садика, и дальше вы идете, например, прогуляться, если плохая погода, то сразу домой. И заговорническим тоном вы ребенку говорите: так, давай что-нибудь сегодня приготовим. Слышно меня? Давай что-нибудь сегодня приготовим. У меня есть один волшебный рецепт. После него мы сможем поиграть в то, что мы сделали сами, например. Или с малышом вы, малыш на самом деле годовалый, он согласен на все, вы просто садите его рядом и вместе что-то делаете. А 1,5-годовалый, и вот в принципе до 3 лет он согласен на все, вот лишь бы с мамой. А с 3 они уже даже с 2,5, они же играют. Если он играет дома и вам никак не удается его отвлечь, вы можете начать делать массу для лепки сами и вовлекать его слуховым этим. Я беру ложку. Или я беру соль. Как много ее! Ух ты! Так, сейчас я ее положу в чашку. Интересно, никто не хочет мне помочь? И так далее. То есть вы вовлекаете. Вам важно вовлечь ребенка, а не заставить его делать массу для лепки из серии: так, сейчас мы будем делать массу для лепки. Нет, это скучно и вообще, зачем это надо? Вот. Итак. Но чтобы делать массу для лепки, нужно знать рецепт. Рецепт вы все знаете, но ребенок ваш не знает. И вы тоже ведь запомнили его не с первого раза, да ведь? Куда мне поставить мой тазик? Итак, смотрите, значит, как мы делаем. Первое, это стакан соли, да? Стакан всегда один. Первый, это стакан соли. Ее можно накладывать таким образом, да? Развивая координацию движения. Вот. Чтобы не просыпалось. Даже у меня сейчас просыпалось. То есть, понятное дело, что вам придется убирать за ребенком, пылесосить, приготовьте пылесос. На столе можно рассыпать, по сути, да, немножко упадет на пол. Если ребенок очень активный, все трогает, все это, то, естественно, рассыпется больше. Вы просто будьте готовы к этому. Ребенок чуть постарше может догадаться делать вот так. Тоже хорошее дело, почему нет? Умный, догадался. Можно накладывать, кому-то прям вот, кому-то нравится вот так накладывать. Даже я, вот смотрите, даже я сейчас просыпаю. То есть что будет, когда ребенок ваш будет делать? Вот, смотрите, мы накладываем стакан соли. Мне не хватило. Соль берем мелкую, экстра, прям очень мелкую, именно экстра. Вот, накладываем стакан соли. И ребенок запоминает рецепт. То есть очень важно. Стакан соли положили. Теперь нам нужно положить 2 стакана муки. Мука у меня вот увелка, можно маску, и аккуратненько накладываем. Если мешок маленький, то, естественно, ложкой. У меня мешок побольше, я могу вот так зачерпнуть. У нас объемы не маленькие, когда мы делаем массу для лепки, поэтому я сейчас вот так зачерпнула.
и опускаю в стакан. Вы помните, да, что 2 стакана муки. 2. Вы можете эту видяшку смотреть вместе с ребенком и вместе с ним делать. Вы можете смотреть сами, а потом ребенка вовлечь. Ничего плохого в том, что ребенок будет смотреть создающие видео. Нет, видео очень наглядно. Итак, смотрите. Значит, 2 стакана муки. Дальше. Лимонная кислота. Обязательно все озвучиваем. Лимонная кислота, ложка. Все озвучиваем, как проречь это из серии и озвучивать тоже. И после этого мешаем. Мешать дети очень любят. И смотрите, основной момент. Дети могут мешать вот так, все раскидываем. Естественно, все раскидываем. Это как бы нормально. Вот. Поэтому мы первое учим ребенка мешать, да? Зачерпываем внутрь и размешиваем. Второй момент, вы можете взять тару побольше, такая же, как у меня, глубокая, и на самом деле не важно, как он там будет мешать, все равно не высыпется. Аккуратно все размешиваем. Сейчас я сложу за кипятком. Значит, смотрите, на моменте кипятка, вы прямо говорите, что это делает только взрослый, то есть это вообще даже не обсуждается никак, то есть это все строго, иначе ребенок с вами ничего не делает. Вот. На моменте кипятка, вот у нас стаканчик, да? Мы наливаем краситель, да? Краситель наливаем внутрь стакана, так. И заливаем кипятком. 2 стакана кипятка нам нужно. Это делает взрослый. Первый стакан пошел. Выливаем его. Вылили. И второй стакан. В него мы нальем масло. Масло дает вкусный запах, пластичность и так далее. Вот. Налили масло. И вылили. Так, все. Теперь это мы можем убрать. А это нам нужно, чтобы размешать. Я привстану. Надеюсь, что у меня пол головы не срежется на видео. И начинаем мешать. Вот эту, видите, жижу. Вот она, жижа, волшебная жижа наша цветная. В этот момент уже ребенку будет весело, потому что он не знает, да что-то красивое надо добавлять. И тесто было белое, масса была белая, а тут она разукрасилась. И мы начинаем добавлять и мешать. Мешаем, мешаем, она уже начинает густеть. Вот, смотрите, видите, она густеет. Пахнет кислым, лимонной кислотой. Через некоторое время она начнет пахнуть хлебушком таким. И сейчас мы ее начнем вываливать уже на стол. Хотя, наверное, я на стол вываливать пока не буду. Я помешаю ее вот здесь. Так, значит, смотрите, масса еще горячая, но уже детки могут, мне кажется, пальчики свои сдувать. Вот, поэтому аккуратненько достаю. Ох, горячая. И кладем на стол. На стол кладем и начинаем замешивать. Она еще очень горячая. Она прилипает немножко к столу, но сейчас все уйдет. Сейчас мы доделаем ее, разминаем. Невозможно к творчеству никак принудить, можно только вовлечь. Поэтому вот это вот хочу приучить к творчеству и так далее, это, ну, как бы можно вовлекать и показывать своим примером, соответственно, и получать от этого удовольствие. И вот вы пишете в анкетах, что мой ребенок просто мнет. Вы сами попробуйте понять, такой кайф, особенно горячий. Вы можете дать уже тепленькое тесто вашему ребенку, и он уже начнет мнять и кайфовать, испытывать вот эти ощущения. Сначала тесто у нас будет очень горячее, потом оно станет все холоднее, прохладнее, тепленькое станет, да? Вот оно вот так собирается очень хорошо со стола. Вот таким образом. И дальше мы разминаем. Вот таким образом. Вот.
То есть вы даете просто ребенка, и он мнет, трогает пальчиками, тыкает. Это может занять еще минут 5, может быть даже больше. Вот. Теперь, что касается границ, да? Вот вы массу для лепки сделали, дальше вы объясняете, что лепим тесто только на нашем творческом столе или только на кухонном столе. Массу для лепки не разносим по столу. Если массу для лепки, ой, не по столу, господи, по квартире, если масса для лепки оказывается где-то в другом месте, она просто исчезает. Вот и все. Правила ребенок должен знать. Иначе он уйдет с этим тестом, а вы ему правила не объяснили, ну это достаточно нечестно, то есть он уже их не знает. Вот, по отношению к ребенку вы его будете за это ругать. А он такой: о, почему? Да? Вот, поэтому все, я не могу объяснять, я буду лепить. Видите, я не могу даже сосредоточиться. Вы говорите, речь говорить я не могу. Значит так. Важный момент, который я хотела, кстати, напомнить. Рецепт ребенок ваш не запомнит с первого раза. Каждый раз, когда вы делаете массу для лепки, вы запоминаете, тренируете память, и все. Он каждый раз ассоциативно будет вспоминать. Любое запоминание ассоциативно намного более прочное, что ли, как это вот ассоциативно, это как раз через правое полушарие, да? Когда он делает руками и, соответственно, это помнит. Мой ребенок, которому сейчас 5, он уже, в принципе, рецепт полностью все знает, и его может и повторить, и сам делать. Единственное, он кипяток не наливает, потому что все-таки ему мало лет. Вот, поэтому я вообще не могу говорить. Все время мною эту массу для лепки. Я не знаю, мне кажется, ребенок будет счастлив. У меня эта масса для лепки теплая. Сейчас я достану другую. Которую я делала дома. Это для лепки масса холодная. И это можно даже тоже соединять, да? Ручка теплая, ручка холодная. И посмотреть. Если вы делаете 2 кусочка, например, разного цвета, можно дать и смешать. То есть это все, что пока можно делать. Да? Сейчас мы еще пройдем игры различные и будете лепить. Вот, смотрите, какая кайфушка, да? Даже зеленая получилась. Запомнили, да? Вовлекаем, привлекаем. Ребенок не делает, если да, не идет за вами. Вы начинаете сами. Он вовлечется точно, могу сказать с уверенностью. Вот. И на этом все. На этом наше видео заканчивается. Делайте массу для лепки. Когда мы будем говорить о релакс-лепке, вам нужно будет сделать 2 куска, 2 порции. То есть 1 порция это из 1 стакана, да, вот такого, а 2 порции, вот можно 2, даже 3. Когда массы для лепки много, с ней реально интересно играть. Вот. Потому что это... Смотрите, как ее много. Вот. Когда у вас ребенок маленький, достаточно пока вот этого соразмерного кусочка, да? Вот. Хотя, посмотрим. Вот. На этом все. Если есть вопросы, вы мне их задавайте в чат. Будем обсуждать. Кто мне говорил, что рецепт, вернее, что получается липкая масса, это значит, что-то вы не добавляете, что-то делаете не по рецепту, а быть может плохая мука. Поэтому проверьте рецепт и проверьте ингредиенты. Все всегда получается, то есть мы делаем ее уже несколько лет, лет 5, она всегда получается, всегда точно нужно следовать рецепту. Если стакан, то стакан прямо до конца. Ну, то есть все точно. Вот. На этом все. Пока. Пошла выключать.